Я історії розказують на кавому клубі, як правило. Ну, е, Враховуючи те, як ти працюєш, де ти працюєш, е, хотілося б історію на кшталт того, сижу я за тяжкою кави. Ні про що абсолютно не думаю, нікого не займаю, ні до кого не чіпляюсь. І тут є у тебе продовження? Є. в прошлом году или в позапрошлом, уже не помню, когда это было. И быстро перешла на русский язык. В пятницу вечером нормально. Извините, работа дает о себе знать. Сидим мы когда-то в пятницу вечером с подружкой из панорамы в кафе. Взяли кофе, взяли конечку, конец рабочей недели. Никого не трогаем, расслабляемся. Звонок, Лена, тут такое, тут, тут машина в остановку въехала. Я говорю, в смысле, как, ну что там, говорит, Лена, серьезно, людей, ну, Трупы лежат, люди, ну как бы людей, пострадавших много. А, звонит мне женщина, которая живет на Харьковской 5. как раз ведь я вышла, ну, то есть женщина развешивала белье на балконе, увидела. И у нее прямо на глазах это все произошло. Угу. А, мы вызвали такси, мы приехали туда, не знаю, ну, не первей гаишников, но как бы бросили кофе, бросили коньяк, все, бросили, помчались. Вот, причем кофе допивали в машину, присаживаясь, девочки-официантки у нас ко кофе забирали прям. Вот, Приезжаем, и там, конечно, это была та страшная трагедия, когда на улице Харьковской водитель врезался в остановку, когда два человека погибло, много было травмировано. Да, вот мы тогда освещали это событие, ну, вот около, наверное, шести, ну, или около восьми произошло, ну, то есть, как бы, а -а -а. Да, светло еще было. Вот. и часов до 12 ночи мы точно были там, как бы, целый день, в общем. Закон... Рабочая неделя не закончилась. Знаешь, как это чудово, кавава история. Mm -hmm. Ничего mm -hmm. не скажешь. Лена, взагалі про ну, покажут, просто... тебе mm что информация, информация находится скрізь. Просто. такие бывает, Информация mm — -hmm. это понятие Взагалі не раздельной. абсолютно. Она тебя как. Знаешь, как говорит мой бывший главный редактор Саша Берзина Донкуровский, mm -hmm. э, что я адреналиновая маньячка. Ну, то есть если нет информации, если нет, ну как бы чего-то mm -hmm. не происходит, то как бы мне скучно, мне грустно, я впадаю в депрессию. То есть поэтому я, на инф... я подпитываюсь информацией. Естественно, ну как бы у меня уже за 10 лет много знакомых в разных кругах, в разных органах. Вот, они знают мою эту адреналину и понимают, что, как бы, я завожу... Зависимость. зависимость да, зависимость. Они стараются меня подкидывать. Особенно я люблю отпуск. Вот, закон паспорта еще не сделала, поэтому, ну, это моя мечта, думаю, скоро ее осуществить, потому что отпуска да. в Украине проходят обычно за работой. Помню, едем когда-то в поезде. То есть там, с трудом купили билеты, потому что я обычно в, в поезд, в отпуск уезжаю. То есть. Сегодня вечером я сказала на работе, что у меня не будет 5 дней. э, Лечу на ЖД вокзал, приезжаю домой и говорю, мужу, все, вот билеты. У нас там 23.30, допустим, поезд. Он как-то что, сумасшедший, я собираю чемоданы, вы приезжают такси, у нас там 10 минут до поезда. Естественно, билеты я покупаю. В ты Выпуск за древнего. И все в таком темпе, и ты зараз рассказываешь. И я предлаштовываюсь уже під тем, и теж говорю в таком буштемпе. В разных вагонах. верхние полки. В общем, гуля, иду я в тамбуру перекурить. Я в российских поездах, ну, это еще было до всего, до кризиса, в, тамбур, в тамбуре разрешали курить. Вот. Иду, смотрю, открытое купе, сидит пресс-секретарь милиции. Она говорит, боже. То есть она тоже едет в отпуск, говорит, ты меня здесь достала. Что самое интересное, потом э, где-то, ну, в общем, и снова ну, что-то Да, снова <país> что-то что Мне звонят и говорят, что от университета Киева угнали автомобиль э, депутата облсовета. Естественно, я с утра в 7, в 7 утра захожу к Эльвире <когда> в купе. По <Ki> соседнему купе готовый комментар. комментарий. Да, готовый комментарий. Эльвира, здравствуй. Она говорит, ты что шутишь? Я не шучу, мне mm. mm. нужен комментарий. И она на вокзале бы с ней так расставались, расставалась, чтобы я тебя две недели не видела. Это Олена Да, у своему информационном маньячному проявлению, так как она сама про это сказала. То така Олена Адаменко. Лена Адаменко, вона ж журналіст газети Данкор. Тоді ще була така газета. Нині вона закрилась, але є ще сайт. І е, віднедавна Олена Адаменко, телевізійний журналіст Сумської обласної державної телерадіо компанії. Е, сьогодні у нас під кавовим прицілом Олена Адаменко, чого під прицілом далі ми вам розкажемо. вже Уже ти зробила? А, ну, Моя перша, ну, во-первых, нужно сказать о том, что программа під прицілом была ще до мене, тобто я прошла уже так на наготовенька. на готовеньке. А, Сделала не знаю сколько, наверное, штук 5 программ. Первая была по тролейбусним тендерам, причому, когда Мы снимали как раз в тот день, когда состоялся тендер, и нам обещали, что вот к апрелю мы увидим новые троллейбусы. Прошло полгода. Программа наша до сих пор актуальна, потому что троллейбусом город так и не увидела, как бы мы попытались рассказать почему. Потому что как бы, ну, я так думаю, что э, есть люди заинтересованные в том, чтобы не развивать коммунальный транспорт. Э, ну, не только, думаю, так я, так думают, многие общественные эксперты. Э, ну, поскольку мы видим, что... Все, все тендеры, которые... И тут проводили... она целиком погрузилась в свою программу. Вот. А, кстати, я шла сюда в ресторан, позвонили мне из прокуратуры Сумского района, сказали, что мы снимали программу по государственному лесу на Барановке, который оказался в частных руках, при том, как бы не в простых руках, да, а людей, приближенных к известному, как бы, авторитету криминальному, да, воров законе Лёре Сумскому. Вот, позвонили, сказали, что вот, уже предъявил пидозру. 14 липня 2015 года прокуратура Сумского района району У кримінальному провадженні щодо незаконної передачі земельних ділянок вліцегосподарського призначення на Баранівці одній із посадових осіб Державного земельного агентства у Сумському районі приділено підозру про вчинення злочинів за статтями 366-364 Кримінального кодексу України. Дана особа на той час працювала керівником відділу Державного земельного агентства у Сумському районі. Крім того, у вказаному кримінальному провадженню заявлено чотири позови про повернення земельних ділянок лісогосподарського призначення у державну власність. Нагадаю, про розподіл державного лісу по приватних руках ми розповідали у програмі під прицілом. Мова йшла про майже два гектари, які під виглядом сільськогосподарських угідь видали особам із близького оточення Льори Сумського. Ти була а, газетним журналістом. Це зовсім інше, зовсім інше. Абсолютно на телебаченні ти працюєш із картинкою, і від картинки багато чого залежить. Її треба відзняти, думати, чим е проілюструвати той текст, який ти написала, ту інформацію, яку ти видаєш на гора. І вона може бути величезної цінності, але треба продумати, чим її ілюструвати, як це відзняти, якщо знімати забороняють там і так далі і тому подібне. До телевізійної журналістики ти важко йшла чи не важко, чи просто так раз вирішила і пішла, як завжди? Як ну, ну, завжди, да. <laughs> есть, ну, мені пропонували, ну, тобто мені стало цікаво, да? Я 10 років працювала в газеті, працювала на сайті, як как би, бы, ну, скажімо так, ну, не то, що там все вже узнала, да? Но, в принципе, это ну, в принципі, це робити вміє. Ну, як би, мабуть, скажуть, вміє це чи ні. Мені захотілося Добувати інформацію. ты точно умеешь, однозначно. Вот. Мне захотелось... Все, никто не сперечается, ни друзья, ни вороги, mm -hmm. я так разумею. Вот, поэтому захотелось попробовать что-то новенькое, вот, интересная программа, то есть захотелось сделать еще хороший продукт на телевизоре, да, то есть тот, который мне интересен. Отак трапився телевізійний журналіст. а Тепер хочеться от по цьому ж рухові ще перейти на українську мову. Ти говориш українською мовою у передачі під прицілом стендапи записуєш. Я пам'ятаю, як тобі було важко перейти, і тобі досі важко. Ну, мені важко, тому що, ну, по-перше, моя освіта це викладач російської та англійської мови. Мені <с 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 speaking English». А, ну, Я дуже поважаю. По-друге, Денкор була російськомовна газета. Так, да, ну, тобто 10 років я пропрацювала в російськомовній газеті на сайті. А, тобто, ну, взагалі, так сталося, що я та з російської родини, скажімо, я ж народилася в Рязані. У нас в Рязані гриби з глазами, їх їдять, ані глядять. Ну, Тому тобто, батьки розмовляли російською. ну, тобто, Вдома всі. Mm. Зараз я вчу українську мову разом зі своєю донькою. У тобто, мене зараз рівень 5 класу, вже в шостому Словниками почну. обкладуєш ти чи якось ти по-іншому? Ну просто дивися, тобто, якщо для програми я пишу текст, тобто, я ж, звичайно думаю, там, заглядаю словники, Google Translate, там, дивлюся там, якісь там тлумашні словники. Тобто в мене є час подумати, а ось розмовляти так з ходу з льоту, то важкувато. Тобто, я так ще, коли я з мікрофоном, то мені якось, не знаю, він додає е, увереності. <хи> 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 Ліна Адаменко, це ім'я? Ну, так, це моє ім'я і прізвище. Звичайно, але ім'я з великої літери. Тобто тебе впізнають на вулицях. Кажуть, а, та це ж Лена Адаменко. Ну, Мабуть, це як почала на телевізорі працювати, в телевізорі працювати, так почали біля там, mm -hmm. т, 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 телецентру, точно пізнаю. Mm -hmm. Слухай, ну э, але думаю, шлейф, ж я повинна відповідати на слави, Причому із таким інформаційно маніачним супроводом він йшов іще з Данкору. Ой, Лена Адаменко, Боже, це ж вона як прийде, це ж витягне все, що можна. Це дар такий витягнуть все, що можна, і ту інформацію викопати, ну, із людини витягнуть просто так. Чи це напрацьовується роками? Ну, Чи думала... це Лена Адаменко? Ні, я ну, тобто, мабуть, це і. А... Якісь там риси характеру, так у mm. мене було написано в характеристиці, коли я школу закінчувала, обострне чувство справедливості. <гум> тобто я ще в школі працювала таким адвокатом для однокласників. -то. З того часу, як ти думаєш, змінилося це а, чи ні? Ну я думаю, що не таке обострне чувство справедливості. <гум> заострилась, наверное, еще больше, да. Ну как бы, я думаю, что, ну то есть, журналист должен понимать, зачем он работает, как бы, да. То есть я должна донести своим читателям, зрителям информацию. То есть я должна ее получить. Мне очень вот неприятно, когда там при секретарии, допустим, ну то есть как бы да речники uh -huh. определенных ведомств говорят о том, что я там лезу в тайну следствия еще куда-то. То есть как бы, ну во-первых, ну, у них своя работа, это у них своя работа, да? но они зачастую же не понимают на самом деле, uh -huh. что такое тайное следствие. То есть для того, чтобы uh -huh. быть хорошим э, журналистом, э, скажем так, криминалистом, правовиком, для этого нужно читать законы. То есть, вот, например, очень часто впечатляють, когда там рассказывают о том, что грозит, ну, дають mm -hmm. там какой-то комментарий, да, что грозит наказание там от 5 до 15, Я говорю, да вы же хоть статью откройте, там же до 10. То есть, изменения были ще в 2012 году. То есть, как бы, Для того можна казати. Ти ще быть, юридичного освіту там... паралельно не здобула, ні? А, не здобула, потому что немає. Ще не заробила юридичну освіту. Я ж а? Вперше, в першому ну, світі. Навички є, диплома немає. Але інколи в мене був, коли в Денкорі працювала, ну і зараз навіть тобто, я подавала позови від таких, там, ну, приходить бабулічик. А вона там плаче, в неї там на 200 гривень там їй Жеков обдурив чи там сусідка щось там їй наробила. І вона розуміє, каже: йдіть вам до юриста, чому ви газету прийшли? Ну що, чим я вам тут зможу допомогти? Ну, мені потім так шкода, шкода, я ото піду за свої гроші зроблю доручення у нотаріуса, потім подаю позови, були в нас позитивні. А, тобто дуже приємно. Потім з цими людьми в мене так, що ми з ними починаємо товаришувати, і навіть ну, в мене є там подруги 50-70 років. І це При тому, да, що ти переконана, що журналістика в Україні грошей не приносит. Uh, мне очень нравится, как говорит Евгений Чиж, директор нашого радио, да? он говорит: хороший журналист в этой стране, хороший журналист, мертвый журналист. Плохой журналист, бедный журналист, поэтому э, журналистика это не та сфера, где можно заработать деньги. То есть э, если э, люди хотят стать журналистами и при этом mm -hmm. понимают, что они там ну, заработают много денег, то им, наверное, нужно идти работать э, в телевизоре, да, ну как бы центральные телеканалы вести какие-то ТВ-шоу. То есть это скорее, ну как бы там, пиджей, да, то есть, какие-то телевизионные, то есть, как бы, ну, я не знаю, сколько, ну понятно, там Оля Фреймут, наверное, зарабатывает много денег, да, там, или Притула, что. Как бы, провинциальной журналістики в городе у нас. Тобто ну, как бы То я йшла сюди, це якби це хобі скоріше. І оце, ради э, задоволення, свого манечного адреналіту, щоб <laughs> почерпнуть, пішла на сесію і роздала депутатам декларацію. Я йду, а нам говорить, прийміть, будь ласка, що нічого залишає. Що это ана. такое? Посмотрите, ана. Сесія, Она сорвала си. Сес. Я коли бачила це відео і бачила, як вони на тебе реагують, як ти реагуєш на це, як, як, як тобі там велося, то я тобі скажу, що хобі, ти м'ячка Лена. Ні, ну мені чесно кажучи, <сум> було <сум> смішно <сум> на них смотреть, коли люди, ну как би є, треба в ну на обличчі тебе було написано, що тобі не зовсім смішно. А було так трошки і ніяково, було так трошки от. А, мне многие спрашивают, Лена, я так и не понял, типа это была улыбка как бы, э, ну, э, не, не, то есть э, как бы такого растерянности, да, расскажи, да? Или расскажи. это было хильно. То есть мне, скорее всего, как бы, ну, я пыталась сдерживать себя, чтобы как бы спокойно реагировать на товарища, Ну, когда мне говорят, там, не напрягайте, да, я тоже могу как бы ответить, ну, хорошо, Да. Не понимаю, что это Отличаешь моя работа. А, ну, как бы я стараюсь э, проявлять толерантность к таким людям. Ну, как бы, ну. Ну, по крайней мере, на камеру, а в да, телефонном нет. разговоре. В телефонном разговоре бывает. Ну, бывает, ругаемся. Когда-то... Скажем, даже, наверное, нецензурно. В общем, помните, была история с повышением тарифов до 3 гривен. Mm -hmm. Когда собрался тайный исполком, это было, по-моему, 7 марта, вот, позвонили мне члены исполкома, которых не позвали на этот, и сказали, Лена, ты знаешь, сегодня опять приняли решение опять три гривны, опять по 3, это уже там четвертый раз, наверное, было. И я позвонила заместителю мэра Ивану Бортнику, который как бы курировал этот вопрос, был главой, скажем, транспортной комиссии, да, то есть комиссии по транспорту, общественники, которые собрали. То есть он, как бы никто был в курсе, и как бы он постоянно не голосовал как минимум том, И тут как... из зеленый это... адреналин да я стою на кухне разговариваю открыла балкон и мы с ним очень на повышенных тонах он на меня я на него в общем в итоге я не сдержалась но это было как бы так в общем да и в этот момент когда я не сдержалась у меня с четвертого этажа упала кошка все у меня теперь борт никогда меня видит мы с ним уже помирились пятая а, кошка да ну, слава богу живая осталась вот ножку в общем мы месяц еще потом ее лечили вот но бортик мне говорит лена больше никогда меня не посылает потому что кошки это такой кошки дороже то есть вы с ним померили Нормально, да, как бы общать. У тебя вообще есть враги? Ну, наверное, есть. Много? Скажем так, у меня немного друзей. Ну, как бы я лично к людям отношусь спокойно. Как бы я. У меня врагов нет. Ну, то есть, скорее всего, я враг у кого-то. Ну, а удив... как ты подозреваешь вообще по э, твоей работе, по результатам твоей деятельности, какие масштабы людей, которые тебя, мягко говоря, недолюбливают? Ну, я думаю, начиная от э, пресс-секретарей ведомства да, разных, заканчивая как бы, бизнес-медицинскими. Ну, Да, ну, им просто приходится в работе. Я думаю, они давно уже меня расстреляли. Ну, всякая была. Было, угрожали, ну, как бы звонили смс-ками Машину Скоро, например, сожгли. Машину сожгли, О, это было вообще самое. Ну, то есть, это была такая подстава, мне хотелось сказать, что люди, лучше дайте мне по голове, ну, как бы не ну, То есть машина это как бы, ну, скажем так, это была Донкуровская машина, это был французский запорожец, как мы его называли, Рено Твинга. На нем ездил наш дизайнер, художник Рома Левашов. То есть, у них это, то есть, ну, лет пять, не знаю, мы с ним ездили там на разные события. То есть, если там в Краснополе когда-то самолет упал. Боже, слезы да, в мне... глазах, ничего ну, себе подставали. Блин, это для меня была такая, ну, как бы, и э, Ромка Левашов выиграл грин-карту, они с семьей уехали в Америку, уезжали на ПМЖ, они сейчас... Uh -huh. живут, ну, то есть как бы там, да, мы общаемся по скайпу. Как бы там. Вот. И он как бы нам эту машину, ну, грубо говоря, там за копейки, да, отдал. Uh -huh. Вот. Он, он, просто, он хотел давать объявление, когда узнал, что, блин, ему так долго, муж ездил на велосипеде, наверное, лет 10, он там менял себе всякие бушные, французские, там, спортивные, он очень любил, ну, как бы этот. Я говорю, как там ну, вроде повзрослел, хочется машину, он говорит, Ленка, я вам и, в общем, мы ее оформили по доверенности. Мы ее когда брали, у нас прав ни у кого не было. То есть она у меня еще 4 месяца стояла под данкором, под редакцией, снегу в этом, то есть мы ее осенью оформили, а весной только вот mm -hmm. после 8 марта он получил права и поездил там ну два или три месяца, наверное, при том, что на, ну там часть денег мы одалживали то есть еще не успели долги раздать, и тут умриенный я... транспорт. понимаю Ну да, умриенный транспорт, и причем ну она такая была ну, любимая машина, mm -hmm. да, то есть на которой же, mm -hmm. на, на член работу, семьи? член семьи, на которой же, я, я отъездила с рома или им по работе, потом муж меня на работу на ней возил. И да, на день журналиста я отмечаю в редакции у нас, то есть в Данкуре такая трагедия, mm -hmm. то каждый год, как мы сходим с друзьями в баню, мы Не, каждый... трагедия, традиция. Траг это, это тради... Трагедия рассказываем <съя> Традиция. Тради... Тради... Оговорка по Фрейду. Вот, mm -hmm. сидим мы в редакции, значит, мы всегда до утра. То есть мы садились часов 8 э, вечера отмечать день журналиста, и там часов до 4, до 5 встречаем рассвет. Вот, сидим мы в коллективе, тут звонок от мужа. Э, Ленка, хватит гулять, домой сожгли машину. И все, на главный редактор, все, Русик придумал, говорят, Ленка, ну, это же надо домой тебя так заманить. Я ему признаю, Рус, ну, не чуди, говорю, сейчас там уже все убираем, как бы домой, говорит, Ленка, мне что делать, нечего вставать в 4 утра, я что, не знаю, что вы там отмечаете, говорит, все, хана. Мы вызываем такси, приезжаем всем коллективом под дом, и я вижу, как бы, все, машины нема. Это, ну, было очень неприятно, я говорю, мне так... С чем э... ты это связываешь? С каким материалом, с какой работой? Ну, как бы, я пыталась узнавать, да, через разные, ну, как бы, источники. А сама как знания. думаешь? Ну, интуиция, как правило, подсказывает. Э, ну, я, наверное, не буду озвучивать то, что мне подсказывает интуиция. Просто знаю, что если это те люди, о которых я думаю, э, наказать их у меня сейчас точно не получится. Но все-таки связанное с работой. Ты считаешь, безнадежное дело? Э, я не думаю, что время расставит свои точки. Просто еще не время. Угу. То есть, как бы, еще не время. А ты этого боишься вообще? Это тебя напугало или не напугало? Вот меня напугало то, что я же говорю, лучше бы мне по башке дали. Потому что машина. Да ну, ну, не шути так, не, ну так шутить нельзя, ну, но просто понимаешь. как, как бы, хотите сгорела, сгорела голова хотите отом... восстанавливается, а, Понимаешь? Хотите ну. отомстить мне, мстите мне. Ну, то есть, зачем трогать? Ну, это знаешь, это когда начинают вот там э, на детей там трогать, да, вот как у нас там mm -hmm. по... Минаев поссорился в свое время с э, заместителем прокурора города, да, и началось там, вспомнили дело шестого года о том, как сын Минаева там в кафе где-то с кем-то поссорился. Вот. Ну, то есть, вот это, как бы, мне кажется, это так грязно, так низко, когда вот трогают что-то как бы, Машина, это было как бы, ну, это э, вложение мужа, как бы, да, его родители, ну, как бы все же там пособирали. А этот, ты когда пишешь тысячу. свои материалы, то есть если есть вот такая вот черта, там, ну, я знаю, дети, родители там и так далее, то есть ты эту черту никогда не переходишь? Я думаю, что перехожу тоже, иногда бывает. Тоже переходишь. То есть ты отдаешь а. себе отчет в том, что бывает. Ну, знаешь, иногда, ну, как бы все же мы люди, да, иногда бывает... Ну, бывает такое, напишешь, а потом ну, понимаешь, что может быть стоило помягче, или какого. не стоило, mm. наверное, так делать. Ну, просто есть город же Сума, это большая деревня. Все друг друга знают, все спят там под одним одеялом, да, и ты ж понимаешь, ну как бы там, э, че, э, здесь mm. уже даже не история, там пяти рукопожатия, да, это тут как бы то есть через одного, как mm. бы мы все mm. друг друга. И, конечно, ну, затрагиваешь, когда и, ну, обижаешь. Есть материалы, о которых ты очень сильно жалеешь, что ты вообще выдала их в свет уприлюднила на широкий загал. Ну, трудно, ну, были, наверное, то есть, как бы, да, я вот, я просто много очень материала писала, как бы я не скажу, там, какие, но такое ощущение было. Ты не думала о том, что с тебя хороший следователь получился? А, знаешь, ну, как, да, как Какой-то из структур а... близких. Судьба, очень судьба, судьба сложилась по-другому. На самом деле у меня же мама заканчивала высшую рязанскую школу МВД и проработала ну, почти 30 лет. Она была начальником спецчасти mm -hmm. Сумского СИЗО. То есть она распределяла, как говорят некоторые люди, Мне говорят, о, мы помним твою маму, классные mm -hmm. путевки нам выписывала. Говорю, Какие путевки, куда-то? Ну как, в санатории? В санатории от 5 до 10. Да. Mm -hmm. То есть, как бы, вот ну, мама была очень квалифицированным юристом, очень хорошим профессионалом. То есть с ней советовались, ну, как бы, адвокаты, судьи как бы, многие знали, потому что ну, она действительно она вот увлечена была своей работой, то есть она там дочитывалась. Никогда в жизни не забуду, как в СИЗО посадили дедушку около 70 лет за то, что он двух кроликов у соседа украл. И когда мать ну, пошла в камеру, увидела, что там у этого дедушки кашу на голову ему одели, она понимала, как бы, что этого дедушку этот. И плюс ему там, не знаю почему, может он ранее был судим, в общем, ему Харьков светила. Харьков это одна из самых жестких колоний на тот момент была, сейчас не знаю. И в общем, мама сделала все, чтобы там помогала, чтобы ему апелляция пересмотрели, чтобы дедушку как бы заменили наказание, потому что она говорит, Лена, ну за двух кроликов. Говорит, эти гады, которые э, воруют миллионами, да, они как бы. Вот откуда их не у ребенка встадят. обостренное чувство справедливости. А, а почему Заложат я детства Кстати, я когда закончила в 11 классе, училась, я ходила на подготовительные курсы в Харьковский филиал Сумского Харьковского университета. Потому что в тот год не открыли стационар. Была только заочная, мама сказала, заочно все, это я тебя понимаю, это, это не будет учебы, а в Харьков она меня не отпустила, а вот, поэтому я куда уже деваться, в последний момент, куда подавать документы. Ну, сочинение неплохо в школе писала, пошла на русский, где меньше всего был как бы, конкурс, была непопулярная специальность, то есть на украинский шли все, там пять групп, а русская была одна, никому, как бы, ну, на тот момент. И я... что ты за был? А это был наш ПЕД, русский с английский. И так ты тут и осталась. Ты да? знаешь, я так благодарна, потому что реально оказались преподаватели, то есть у меня были очень классные в институте преподаватели, очень высококвалифицированные, как бы благодаря им, как бы и языки выучила, как бы и английский, и русский, и ну вообще как бы стала тем, кем стала. И осталась в угу. Следующая программа, над чем ты работаешь, об этом мы можем говорить? <с> Сразу же, вот так. Не, я-то знаю, на чем ты работаешь. Мы озвучивать можем это, пока программа не вышла в эфир? Я думаю, что можем. Возможно, людям будет интересно, возможно, будет интересно тем же правоохранителям и службе безопасности. Анонс. <ср2> вот, сейчас мы занимаемся, скажем так, расследованием по теме территориальной громады города Сумы. Появились, то есть, несколько человек там их. 5 ну до да, которые пришли в управление коммунального имущества э, гурсовета, написали запросик хотим ознакомиться с и по закону на это право со всем коммунальным имуществом города Сумы и выделили отдельную комнатку в управлении они значит знакомятся э, находят э, скажем так лазейки юридические да там где нет там техпаспорт не оформлены что заходят э, в общежитие на Супруна Забирают ключи, меня замок. И вы тут больше не живете? И да? мы тут, да, и мы тут сидим. То есть они выселили там, ну, не совсем законно, скажем, там, Межек занимал это помещение, mm -hmm. но как минимум это коммунальное, то есть есть закон, по которому имущество коммунальное переходит, может в аренду или в собственность, переходить по конкурсу, аукциону тогда. Люди пришли, без ничего заняли, сидят себе уже несколько месяцев. То есть это, по-моему, еще в конце февраля произошло, и как бы никто ничего не делает. Дальше мы заходим в интернет, начинаем смотреть, что же это за территориальная громада города сум Они же объявили себя средней владой народу. Они сидят очень тихо, то есть как бы особо не высовываются. Вот помещение заняли все, а, кстати, они еще ходили в гараж мэрский, то есть наши этот, хотели машины присматривать, говорят, это же все, мы громада, все принадлежит нам. Вот. И начали смотреть, так такие громады по всей Украине, причем так очень хорошо, прям вот пограничные все как бы, территории. Да? И дальше смотрим, что же у них на сайтах указано. У них на сайтах указано, что город Сумы находится в Малороссии. А когда я э, спрашиваю в СБУ, да, как бы как вообще бы на это все реагируете, а вы, же, ну как бы вот зашли и все я как бы обычный простой человек, э, ну то есть у них у всех георгиевские ленточки, у них у всех в э, лайках, то есть они перепащивают э, информацию о Луганской Народной Республики, э, то есть как бы у них очень много от, э, скажем, концепции э, общественной безопасности Путиным разработанной еще как бы. Далекие. То есть там как бы ну, на самом деле реально очень серьезная организация, за которой стоят как бы серьезные юристы, которые нашли как бы подходы, лазейки в законодательстве. Они же разработали у них свои паспорта, они русичи. То есть у них своя система то есть они сами там собирают налоги, у них свое, то есть как бы, да, они такое, как бы, какое-то государство в государстве И я так понимаю, что сейчас они работают в режиме таком законсервированном, но только получится отмашка, неизвестно, что это будет. Лена, кроме политики и информации, что есть в твоей жизни? В моей жизни есть семья, есть любимый муж, есть дочка любимая. Есть собака. Они а у тебя. Ты когда бы о них вспоминаешь? Вспоминаю редко, но стараюсь метко. Поэтому как бы, ну, стараюсь. Да, четко стараться. помню, что есть, есть да. Вот. Ну, как бы муж, конечно, иногда нервничает, а дочка относится с пониманием. Дочка такая, как, мама, я сказала, что ты придешь, ты напишешь про них, ты посмотри, что это такое. У нее тоже такое чувство справедливости. Я говорю, да надо всем рассказывать, не про свою маму. Я сказала, что ты придешь, учитель там такой. Все это нельзя, нельзя так. Лена, ты знаешь, люди рассказывают, что вот они утром просыпаются, радуются солнышку, красивому утру, взяли чашечку кофе, выпили, насладились его вкусом, ароматом, понимаешь, тем, что дети и начался. И так далее. Я так понимаю, это вообще не про тебя. Нет, без чашечки кофе я на работу не выхожу. Какие Что мысли есть? у тебя так возникают? Вот. При том, как ты вот, я так понимаю, нервно пьешь кофе. Ну, В общем, ну опять да, я да, стала, да, У меня 10 да. минут хорошо, да. все чайник, быстренько. Вот, ну как бы у меня мысли такие, опять я забыла помыть посуду. Сегодня мой муж звонит, говорит, почему до опять забыл чашку не говорю, ну, опоздала очень сильно. То есть да, с этим у меня, конечно плохо делать с мытьем посуды и домохозяйством. У тебя крыда какое-то есть такое, чисто жизненное, знаешь, двух-трех словах? Знаешь, как-то ну вот Гуфман, люди делились на, ну как бы музыкантов и филистеров, да, как бы вот. У меня люди делятся на жуков и людей. То есть люди, да, это порядочные люди, а жуки – это те, кто, ну жуки внарисательные, не Анатолий жук. Кстати, когда-то мне угрожали, я обращалась в милицию, милиция не помогла, помогли другие люди. И то есть для меня да, вот это люди, которые приходят на помощь, которые, невзирая на то, что могут быть какие-то, э, скажем, там, конфликты по работе, да, что может там, ему не нравится что-то, как я пишу, или что-то, как я там сделала про него. Но человек остается человеком, он понимает, что так поступает, но есть какие-то законы да, жизни. Вот. Э, так, да, про Жукова людей. Когда-то э, ну, мама же работала в СИЗО, и, все, и мама, почему? А Маме тоже там часто угрожали, маму подставляли, но ну, разные были истории, как бы, что нервы, что там мама не спала ночами, я ну, она, в принципе, 47 лет -то и сгорела от инсульта, потому что, ну, как бы реально нервничал. Я говорю, мама, что у тебя то пистолета? Я говорю, ну как ты, блин, это, вот тебе там угрожают. Я говорю, как ты ходишь, там 20 минут по полю до этой тюрьмы пешочком комментирую, там же, ну, идет там еще темно, возвращается с работы уже. Темно. Я говорю, как ты это? Он говорит, Ленка, оставайся всегда человеком, тебе пистолет не понадобится. Будь справедливым человеком и живи. То есть для меня вот это вот чувство, наверное, обостренное чувство справедливости, это и есть мое кредо. Оставаться человеком. Самая-самая Самая большая радость от статьи. Ну, самая большая радость, когда ты первая написала, когда да, да, ты сейчас же этот... А, адреналин, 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 Да, когда вот это появилась, то есть конкуренция, когда, блин, там, на 5 минут раньше, о, он вынес на 10 минут раньше, как все, это трагедия, это расстроилась, это депрессия. Написать, ну, первое сообщить о чем-то, это просто все, ты получаешь такой да-да-да, мы это сделали.